Сегодня вот эта линия тоже у нас э, немножко э, изменяется под клиентом. Почему? В Украине большие проблемы с помещениями, цехами для откачивания меда. То есть, когда люди, люди начали э, покупать линии, вот э, начали мерить свои помещения, и к нам пошли вопросы а у меня не хватает полметра, а у меня не хватает метр для того, чтобы поставить, как не быть. Поэтому мы вот эти вопросы начали решать за счет заднего накопителя вот здесь вы видите дебоксов. Мы его делаем, ну, уже во время войны мы его спроектировали и сделали. Он изготавливается под корпус заказчика, потому что толщина стенок, влияет, габариты, корпусов очень разные, и когда нам заказывают дебоксер, который выталкивает рамку, мы всегда берем у заказчика корпус и уже под живую модель э, рамки и корпуса, которые мы используем, делаем вот этот агрегат. Видели, что просвета, если у нас идут додадумские рамки, просвета между ними практически нет, они идут друг за другом, и не успевает их обрезать. Та же проблема оказывается и в Европе, что у них помещения тоже не хотят, они строят большие цеха, у них маленькие помещения приспособлены, и им нужно втиснуть туда линию, чтобы она поместилась. Вот для этого была создана линия Калибри, она была спроектирована уже в этом году, зимой. Вот, и зато или мы ее закончили работы май-ю май, месяц, не было у нас возможности испытать, но потом мы нашли все-таки возможность, появился мед с подсолнуха, и мы ее ну, по всем параметрам, по всем режимам, мы ее смогли испытать и заснять все это на видео. Данная линия отличается. Поскольку была, она проектировалась под европейского заказчика, мы защитили шнек, закрыли все агрегаты шнека, мы, так сказать, ее сделали универсальной на все виды рамок, сделали, сделали э, цепную подачу. Вот те виды рамок, которые используются в Украине. Вот видите, вот на 300 рамка, на 230 и рамка на 145 и сделали ее максимально короткой. При этом мы использовали те агрегаты и узлы, которые у нас уже серийные, они зарекомендовали себе хорошо. Вот. А доработки пошли по, так сказать, по техническим немножко параметрам. И сделали мы узкую медогонку, которая проходит дверной проем. И тогда все эти точки, да. вот. все будут показывать ошибку, что вам нужно или поставить преобразователь, ну, перейти на другую режим питания, чтобы они все работали. Или переключить на разные линии. То, то есть то бывает такое, что мы голову включали на одну розетку, а метагонку на другую, чтобы не было вот этих перепадов. Потому что все включают на одну розетку, бывает. Или включать последовательно, если идет падение напряжения, иногда мы включаем последовательно, то есть выключаем, например, нагрев выключили для того, чтобы не было падения напряжения. Когда у нас другие агрегаты работают, когда идет полный, все агрегаты работают, и шнек, и медоонка, и распечатка и насос работает вместе, нагрузка идет 4,5 кВт на всю линию.